Вітаю, я Світлана Трифонова, і це означає, що підійшов час життя на рівних. Людям, які навчилися в буквальному сенсі перемагати свої проблеми, ми присвячуємо осінній цикл. У сусідній Польщі добігає кінця чемпіонат Європи з волейболу сидячи, а це означає, що наші дівчата не повернуться додому з пустими руками. Володарки історичної бронзи Лондонської паралімпіади, переможеці цьогорічного міжнародного турніру у Нідерландах, вже заслужили названня «Dream Team. Що передувало зірковим перемогам однієї з из найдосвідченіших спортсменок нашої збірної Інни Осетинської, дивіться далі. Я Осетинская Інна. Занимаюсь волейболом сидя. На паралимпийских играх в Лондоне наша команда заняла третье место. Завоевали долгожданную бронзу. Работаю в школе, в Харьковской школе в 71-й. Преподаю физкультуру. У меня трое деток. Спорт, труд. Тяжелый труд. У меня команда. Это всегда сложнее работать в команде, чем работать самому за себя. Сейчас вот тяжело в классе, вот на уроках держать дисциплину. Очень тяжело. Потому что они больше знают мои права больше мне рассказывают, что я должна делать, что не должна, но при этом забывают про свои обязанности. То есть как в чужом глазу видим соломинку, а у себя бревна не замечаем. Я всегда старалась, чтобы они поступали с людьми так, как они хотели, чтобы поступали с ними. Я им всегда говорила, ты хочешь, чтобы с тобой точно так же поступили, как ты сейчас поступил? Нет, значит, и ты такого не делаешь травма. Министр прооперировали дальние А мы тогда готовились к спартаке один народов. Я не восстановилась. То есть очень рано вышла в зал. Получила вторую травму. Травма за травмой, потом нагноение коленного сустава. И все. И сустав замкнулся. Ну, это было в 19 лет. Вот это случилось. Было очень много слез пролито, конечно очень стеснялась ходить так. Оно же заметно при походке, что нога не загибается. Ну, тяжело было. Ко всему привыкаешь, со временем ко всему привыкаешь. Ирина! Пусть, да, я инвалид, но в жизни я добилась достаточно многого, и не каждый здоровый сможет этого добиться, как добилась я. Хорошо там, где нас нет скажем так. Я все-таки привыкла жить в Харькове. Мне нравится Харьков. Мне даже тяжело поменять на другой город. Когда приехал домой, вот мы только в Борисполе прилетели, я говорю, девочки, вы заметили, что мы здесь всей грудью можем вздохнуть? Вот он, наш воздух. Боже, эти просторы. Дома лучше всегда. Поверьте, жизнь не заканчивается. Она немножко по-другому, какое-то изменилось, в каком-то русле, но жизнь продолжается. Надо не опускать руки, надо добиваться, ставить цели, добиваться. И все будет. Неймовірно позитивную и по-юнацки наивной залишается наимолодшая волейболистка нашей паралимпийской команды Олена Мананкова. Нескінченно життєлюбною енергією цієї дівчини не змогла зупинити навіть драматична зустріч із слідівозом. Дивіться самі. Я Мононкова Лена, живу в Дніпропетровське. Учусь в 11 класі. Займаюсь волейболом сидя, Приїхала з Парлімпіади з Лондона з бронзовою медаллю. У нас командный дух, у нас команда один за всех и все за одного. Я в детстве 8 лет с сестрой попала в аварию под мусоровоз. У меня было очень много переломов, очень много у меня не было суставов, нервов. И за счет этого мне не смогли спасти ногу. Мне ее ампутировали. Все для чего-то и почему-то в этой жизни. Мне нравится Украина, я люблю все, что связано с ней, даже национальные костюмы те же самые. Я люблю вышиванки. Я сама когда-то занималась вышивкой. Вот и я хотела себе самой более современную вышить рубашку. Доброта, честность, понимание, это я считаю самое главное. Валиды сильные, потому что они сильны и характером, и духом. Каждый человек должен научиться прощать, любить искренне, от чистого сердца. И не надо жалеть людей с ограниченными возможностями. Их наоборот надо закалять тем, что вы к ним относитесь, как к самим себе. Вот как ты хочешь, чтобы к тебе относились, так и ты относись к людям. Бажаємо подальших перемог нашим волейболістам, зокрема и на європейській першості, что завершится завтра у Польщі. Ми ж продовжуємо збирати неймовірні історії звичайних людей, аби в наступних програмах ділитися з вами нескінченною силою духу, що є запорукою життя на рівних. Цього вам найкращого і до зустрічі за тиждень.